Городской парк, парк города Ртищево, где случаются и вот такие встречи. Нет, человек на велосипеде в Ртищево, конечно, не редкость, это понятно. Но вот так организованно, такой большой и симпатичной, я подчеркиваю, группой, это все-таки не каждый день. Девчонки, вопрос, а каким образом вы организовались? Вы живете в одном дворе, учитесь в одной школе или как? В одной школе. Ну, то есть вы друг друга знаете. Одноклассницы, что ли? Мы были в лагере. А, это потьминская генерация. Костре. Это Бекова. Да. То есть вы, а когда там были, в какую смену? Первый. И там, естественно, познакомились, передружились, и сейчас продолжаете встречаться. Ну что, логично такое тоже встречается. А вот велосипеды, так сложилось у вас, у каждого он свой? Да. Или кому-то приходит, чтобы не отстать от стаи, брать на прокат, нет? Какой у вас класс примерно в среднем будет в следующем учебном году? Ну, вот ты в каком учишься? Я прихожу в 7 класс. Мы все переходим с 7 Вы все переходите, и в цифрах хорошие. Тогда еще один вопрос. Ведь я же готов ко встрече с вами был не больше, чем вы со мной. А вот кроме увлечения, кроме велосипеда, какие есть увлечения? Вот барышня такая загадочно молчит. Ну, кроме, ну что, вышивка, кройка и шитье, коллекционирование актеров Голливуда, ну я не знаю. Танцы. А хип-хоп? Просто. Бальные? Почти. Солидно. Танцы. Мы все в одну группу ходим? Почти. Почти. А у кого занимаетесь? Ну, кто руководитель ваш? Мы не помним. Мы это записались только. А где? В школе же? Нет. Вы в школе-то какой учитесь? Они в третьей, я во второй. Да. Все в лицее? А я не знаю. Нет, я знаю, кто у нас хореографы, кто работает во второй в лицее, но не важно. Девчонки, а вот ваши вот совместные коллективные поездки, они как по графику, в каком проходят? Вы каждый день встречаетесь или так, как придется? Каждый день. Ну, я вас вижу в парке первый раз. Это не лежит точка на маршруте вашем, нет? А вот как вы считаете, вот в среднем за день вы сколько проезжаете? Километров 3! Да я пешком больше прохожу, да ты что? А ты знаешь, вот сколько человек в среднем проходит за день? За жизнь. За жизнь. 2 раза вокруг земного шара. А я думаю, а сколько велосипедист раз может проехать за свою активную велосипедную жизнь? Наверное, и больше. Ладно, девчонки, я был рад с вами познакомиться. Надеюсь, наша встреча была не последней. Я предлагаю, вот кто ездит на велосипеде, подходить к фонтану в парке Ртищево со своими верными буцефалами, я имел в виду железных коней. Ну а вам счастливо. Счастливо вам дороги под колесами велосипедов. Каникулы, между прочим, это вы знаете без меня, только еще едва перевалили свой экватор. Так что лето у нас с вами впереди. Отхожу подальше, чтобы вы мне все вместе вошли в кадр. Удачи!